лучику ветра. Ветер мягко коснулся его ушей и закружил сухой листок прямо у его копыт. На листке лежала капля росы, маленькая, сияющая, как утренняя звезда. «Письмо?» – тихо удивился Лучик. Вскоре прибежал крольчонок Пуш. «С кем ты разговариваешь?» «Мне кажется, ветер оставил нам послание». Подошли утенок Лада и мудрая черепаха Соня. Друзья внимательно смотрели на листок. «Но здесь ничего не написано», — сказала Лада. Соня мягко улыбнулась. «Не все письма читают глазами. Некоторые нужно почувствовать». Друзья замолчали. Ветер прошелся по траве, листья тихо зашуршали, цветы слегка качнулись, и воздух наполнился запахом далекого дождя. Лучик глубоко вдохнул и вдруг понял. Он напоминает нам остановиться и слушать, прошептал Пуш. И замечать, добавила Лада. Соня медленно кивнула. Мир все время говорит с нами. Мы просто часто спешим и забываем слушать. Друзья сели у ручья. Они ничего не говорили, они слушали воду, пение птиц, дыхание ветра и собственное спокойствие внутри. Прошло немного времени, или, может быть, целая вечность. Листок поднялся в воздух и тихо улетел вдаль. Он забрал ответ, улыбнулся Лучик. «Но мы ничего не написали», – удивился Пуш. Соня посмотрела на небо. «Написали. Тишиной». С тех пор друзья иногда устраивали минуты ветра. Время, когда никто не говорил, а просто слушал. И каждый раз мир становился чуть ближе и чуть теплее, потому что самые важные письма приходят